Кто не мечтал когда-либо или не мечтает в настоящее время иметь камин? Вот мы тоже мечтали. Решили нашу мечту все-таки воплотить в жизнь и оформить нашу красивую стену, поставить, так сказать, последнюю точку в виде камина. После долгих раздумий, принятия в работу чертежа, мы решили сделать его, обшить фанерой, а сверху наклеить декоративный гипсовый кирпичик. Подиум решено было сделать из двух скрепленных между собой мебельных щитов. Все это было скручено, выбраны размеры и сделана вот такая наметка на кирпичик. Размер он будет вот такой. Плиточку купили на распродаже. Вот такая она будет, такой структуры, текстуры. Куплена была также краска, баночка акриловая, чтобы придать немножечко фанеру, забелить, чтобы, не дай бог, из-под швов мы не будем заделывать, поэтому между плиточкой не хотелось, чтобы торчала желтая фанера, поэтому прям чуть-чуть покрасили красочкой. И сверху будем покрывать лаком для камня, потому что гипс, он все-таки пачкается, и его не протрешь. Поэтому вот клеить по совету продавца магазина будем на силикон. Попробуем, как это, потом в дальнейшем это все вам расскажем. Мне куплена пока столешница. Ее тоже мы хотим сделать из толстого деревянного щита, или из лестницы, или из подоконника. Расскажу вам чуть позже об этом. И на все про все без столешницы у нас ушло в районе 3000 рублей пока что. Что будет дальше, опять же, не знаю. По ходу определимся. Очередной этап работы закончен. Наш каминчик обложен плиточкой. Осталось немножко внизу, где покрашено. На краску, которую делали чисто для того, чтобы не просвечивались желтые листы. Получилось, что они не просвечиваются, как мы ожидали, потому что стыки мы не собираемся замазывать. 2 тюбика силикона у нас ушло, немножко не хватило вот на среднюю часть. Поэтому сегодня докупаем еще один тюбик герметика, который стоит 100 рублей, одна упаковочка. Но зато быстро и удобно. Внизу между двумя щитами, которые служат основанием, пришлось проложить немножко фанеры, потому что не хватало на полный кирпичик, а резать лениво. В общем, скажем так, кирпичик сделан ленивыми людьми, камин из кирпичика. Все тут рассчитано так, чтобы трудозатраты оставались минимальными. Продолжаем работу. Предпоследний этап работы выполнен. Найдена доска для каминной полки. Это подоконник. К сожалению, он был только 1,30 м. Но мы его отпилили, опять же, в магазине, где купили, на сей раз это была Касторама. Других вариантов с таким толстым и закругленным углом не было. Покрыли мы его лаком для дерева. Единственное, тут была моя оплошность, но об этом не будем. Осталось сейчас покрыть лаком кирпичик и соорудить огонь. Потом расскажем и покажем, из чего мы это сделали. В общем, уже практически завершенный вид. Доску еще не крепили, но прикрепим мы все уже после того, что было ранее. Смотреть приятно, неужели это мы сделали? И ура! Барабанная дробь. Камин готов. Вокруг сделан антураж. На камине промежуточный этап между летом и зимой, то есть между Новым годом и цветочками, которые будут стоять на камине. Все остальное постоянная экспозиция. Можно, кстати, ее и менять. А вот такая решеточка. Расскажу я вам, как сделано. Были когда-то куплены вот такие вешалки. Они висели на даче.
нас радовали своими фигурками. И тут, о чудо, замечательно, они подошли, их скрутили между собой, и они подошли к нашему камину. Внутри камина, кстати, красный диод подсвеченный, который подсвечивает гималайскую соль. Вот так это выглядит, когда он не горит. Ну, просто гималайская соль раскидана по фольге. Вот такая вот она. Она и полезная вдобавок ко всему. Говорят, что очень полезна. Она выделяет ионы, ионизирует воздух. Вот, чтобы вам поближе было видно, она уложена просто сверху на ленту, на фольгу. И очень замечательно смотрится. Конечно, камера не совсем передает, но она реально смотрится как угли. Это, можно сказать, наше ноу-хау. Около камина, естественно, шкурка, которая дублируется на кресло. Немножко цвет не тот, но бывает. Все вместе стоило где-то около 5000. Делали мы это недолго. Сейчас у вас время после праздничное. Можете заняться в эти выходные дни. Сейчас как раз будут морозы. И очень кстати будет сделать камин. Да, он хороший весной и осенью, да и летом для антуража. Так что советуем всем, кто любит это дело, завести вот такое чудо у себя дома.